Я вообще-то наблюдал за последними минутами эфира в холле, потому что я должен был присутствовать во втором блоке, посвященном волонтерскому движению. Но, честно говоря, меня за сегодняшний день настолько порвала тема коррупции, что я уже просто готов был там в холле все рвать на куски. Тут много хороших, умных вещей говорится. Но не говорится о главном. Во-первых... Источник коррупции лежит не в правительстве Ценюка. Источник коррупции лежит в парламенте, который называется политическая проституция, где продаются голоса, где все основано на базе договорников. Твое министерство вот это, тогда мое министерство другое. То же самое происходит на более низком уровне вот кто-то говорил да что трагедии от выборов как таковых не будет поверьте на личном опыте я человек абсолютно демократических взглядов с каждым днем становлюсь все более ярким приверженцем жесточайшей диктатуры пример я не хотел вообще об этом говорить голосование в совете в городском совете северодонецка Опа, блок в меньшинстве. Первое, второе, третье голосование, по их представлению, положительный результат. У них появляется дополнительно три голоса. Кто их дает? Юлия Владимировна, вам привет. Два ваших кандидата. Радикальный Олег, и вам привет. Ваш радикал тоже. Голосует вместе с, с Опоблоком. Такое происходит всюду. В местные органы власти среди депутатов заходят не люди принципиальные, не люди идеологически направленные. Места продаются сплошь и рядом. Дальше идет элементарный торг. Ты мне голосуешь за выделение делянки по лесу за вырубку, я тебе голосую за то, чтобы твой человек продолжал дальше грабить ЖКХ. Твой человек будет грабить на строительстве дорог, а мой человек будет дальше воровать на медицине. А кто же может вообще все это изменить? Вот что меня сейчас, я приехал сюда, ехал совсем с другим настроением, но по дороге у меня получилось полчаса времени, вот со мной 4 дня пытались встретиться адвокат который говорил, что у него есть информация о коррупции именно в Луганской области. Я его по вайберу набрал, я не знал, кто этот человек. Сообщил, что есть 30 минут времени у меня, если вот успеваешь, давай встречаться. Приехали двое ребят. Как оказалось, это один из них, это младший брат моего покойного друга детства. Они мне рассказали, как одним из моих подчиненных в Луганской области проводятся тендеры с подлогом документов, с вымогательством взяток. Это люди, которых я доверяю, которым мне доверяют. Я говорю, ребята, вот вы сейчас пришли, я готов вам помочь. Что от вас требуется? Помогите мне этих подонков посадить. Я вам гарантирую, милицию, я вам гарантирую СБУ. К сожалению, в прокуратуре подонки сидят, но я вам гарантирую волю президента. И я вам гарантирую, до тех пор, пока я на должности, вас никто пальцем не тронет. Не, ну так мы не можем. Нам же тут еще жить, нам тут работать. Я говорю, а вы понимаете, вот вы ко мне идете, я таких людей в день десятками вижу я не получил ни одного желающего помочь реально посадить. Люди не верят в то, что реальные изменения возможны на какой-то долгосрочной основе. Им не нравится так жить, но помочь изменить ситуацию, они сами не готовы в этом принимать участие. Они просят меня сделать. Но что я могу сделать? Я, по-моему, на прошлом эфире да, с радостью сообщил моя личная победа. Мне удалось уволить мерзавца, руководившего много лет э, системой образования района, который по скромным подсчетам только на детском питании воровал минимум миллион в год. Я это воспринимал как свое личное достижение. Я получил в морду плевок. Самый гуманный суд в мире две недели назад этого подонка восстановил на работе.